Всероссийский конкурс чтецов «Дети читают стихи» для лабиринт.ру. Крюкова Кристина, 6 лет, город Томск. Самуил Яковлевич Маршак, стих о весне. Снег теперь уже не тот, потемнел он в поле, и на озерах треплет лед, будто раскололи. Облака бегут быстрее, небо стало выше, тучеринка воробей веселее на крыше. Все чернее скорбнем стежки и дорожки, и на гербе серебром светятся сережки. Разбегайтесь, ручьи, растекайтесь, луши, вылезайте, муравьи, вот в зимней стуши. Пробирается медведь сквозь густой ворешник, стали птицы песни петь, и растет подснежник.